Здравствуй, региональный фестиваль самодеятельной и бардовской песни «Гадельша. Золотая осень-2016». «Гадельша. Золотая осень». Так называется региональный фестиваль авторской и бардовской песни, который уже несколько лет проходит в Кизильском районе Челябинской области. Фестиваль не имеет постоянного места прописки. Каждый год любители самодеятельного творчества встречаются в разных населенных пунктах района. На днях песенный десант высадился в селе Кизильское. Башмаки идут на ощупь, мимо дома пацанами жили в нем. Красно-бело-голубые флаги по небу полощат. Новый ветер в старом городе моем. Долина уходит в печальные дали, огромные горы, быть может, там ждут, отбросишь небо за давней загадку. Откуда мне знать решение сути? Зачем я боюсь неразгаданных тайн? Не лучше ли жить в лжи и обмане? Теряю сознание. Сағындым, сағындым, тәңірге тәубе табындым. Өзіңсің аке, аюлым аке, қолдаушым. Бақытым болжат бағына. Хочу попасть я в церковь, ни разу в жизни не был там. Господи, помилуй, помоги, да счастья и здоровья мне, чтоб выйти к людям, сделав первые шаги, тебя молю я. У подножья Уральских гор ты стоишь уж с давних пор, а зовут тебя все Сибай. Всем ты рад, любой приезжай. Ах, Сибай, Сибай, городок, и не низок ты, и не высок. Ах, Сибай, ты мой друг дорогой. Сибайские авторы-исполнители уже не впервые достойно представляют столицу башкирского Зауралья на региональном фестивале. В прошлом году Константин Аносов завоевал здесь гран-при. Тогда же в копилке сибайских авторов и исполнителей оказалось и несколько призовых мест. Вообще, кизельчан и сибайцев связывает многолетняя дружба, в результате которой, можно сказать, произошло слияние двух фестивалей. Наша Гадельша и Золотая осень вместе чувствуют себя уютно. Организаторами совместного фестиваля выступают отдел культуры администрации Кизильского муниципального района и предприниматель из Сибая, автор собственных песен, которые любимы многим, Анатолий Филиппов. Пред вами, дрожа, госпожа Гадельша, мы стоим с трехаккордной гитарой. Против пошлости и невежества наше бардовское содружество. А подлец, отойди, обрежешься, а гражданское наше мужество. Так давай, старый друг, вдвоем, без соплей, попсовой фальши, про Афган и Чечню споем. И про любовь, и про то, что дальше. Фестиваль «Гадельша. Золотая осень-2016» проводится второй раз. Были объединены два фестиваля. Мы дружили фестивалями с Кизильским районом. У них был фестиваль «Золотая осень», у нас фестиваль «Гадельша». С 2008 года они посещали наши фестивали, с 2010 года мы начали посещать ихние фестивали. Так зародилась, наверное, наша дружба. Фестиваль у нас проводится, наверное, уже 8-й раз. Раньше он проводился как районный фестиваль под названием «Золотая осень». А потом рамки фестиваля стали расширяться.
Стали участвовать гости из Республики Башкортостан, из Сибая, из города Баймака. И мы, посовещавшись, решили его объединить и сделать региональным. И теперь у нас носит название «Гадельша. Золотая осень». Участниками фестиваля «Гадельша. Золотая осень-2016» стали любители самодеятельной песни из Сибая, Кизильского района, Баймака, Магнитогорска, Челябинска. Всего около 20 человек. Среди конкурсантов люди разных возрастов, от школьников до представителей старшего поколения, разных профессий, национальностей, различного уровня музыкальной подготовки. Объединяет их всех одно – любовь к творчеству, к авторской песне. А подобные неформальные встречи с участием представителей двух наших регионов, по словам исполнителей и организаторов, позволяют не только познакомиться и оценить творчество соседей, не только повышают уровень конкурсной программы, но, возможно, самое главное – сближают людей, делают их настоящими единомышленниками и друзьями. Думаешь, славный мой, не страшна мне война. Ты потерпи, миленький, ты продержись. Скоро победа, ты видишь, какая весна. Я сама тоже имею причастие к этому действию, потому что тоже я пишу песни. Просто в этом году я не заявлялась и не выступаю в качестве зрителя. И наблюдаю все со стороны. В прошлом году выступала, да, у меня было 2-е место на этом фестивале. А сегодня просто смотрю, что меняется. Ну, радует, что люди собираются, что люди продолжают творить и писать новые вещи. Вот. Радует, что есть молодежь, появляются новые имена. Очень приятно видеть старых друзей, старые лица, что поют, что еще есть у них силы. Не скучно ли вам после Санкт-Петербурга участвовать в фестивале в Кизиле? Ни в коем случае не скучно, потому что, мне кажется, народу собралось достаточно много по сравнению с другими годами. Потому что я уже участвовал на этом конкурсе в 2004-2005 годах. Вот. Есть душа, и она поет. Мне нравится этот фестиваль, в отличие от других праздничных концертов. Он отличается тем, что я считаю, что это праздник души, потому что сюда приходят все и выступают, они несут частичку своей жизни. Они поют песни свои, авторские, даже пусть это и бардовские, но я считаю, что это очень самый такой душевный, щедрый праздник. Авторская песня для меня — это не просто песня, это не то, что звучит, скажем, по телевидению, по радио и является так называемым форматом. Это, наверное, песня, скорее всего, души, состояния человека, независимо от его взглядов, независимо от его предпочтений, убеждений, настроения. Эта песня, мне кажется, на все времена, под все случаи жизни, под все настроения. Константин, вы уже стали обладателем гран-при фестиваля «Гадельша. Золотая осень-2015». Что привело вас сюда в этом году? Ну, мне в прошлом году очень понравился этот фестиваль, и в этом году я тоже хочу попробовать свои силы, вот я их попробовал на данный момент, жду 2-го тура. Как вы оцениваете своих соперников? Ну, соперники разные, но есть очень высокого уровня. Жюри, в составе которого были настоящие асы жанра авторской песни, оценивало тексты, исполнительское мастерство и даже драматургию выступления участников фестиваля. После довольно бурного и детального обсуждения представленных номеров все сошлись в едином мнении. Несколько призовых мест вновь достались сибайцам. А гран-при фестиваля «Гадельша. Золотая осень» в этот раз был присужден представителю села Кизильское Сергею Кадочникову. Кстати, его имя у нас тоже уже известно. Он участник многих совместных концертов и благотворительных акций, проводимых в нашем городе. Одна песня есть совершенно специальный фестиваль. Фестиваль должен состояться ведь в конце августа, и поэтому там такие слова были, что «Не грусти, мой друг, что лето подошло к концу почти». Все равно я ее спел. И когда вот слушаешь некоторые песни другие, которые уже повторяются, мне вот почему-то, я ничего не могу сказать об этом, но мне это не хочется повторяться. Я стараюсь сочинять новые песни петь. Победила, как всегда на таких фестивалях, дружба. Мы поделились своим талантом, поделились частичкой своей души. Ну, я думаю, что это здорово.
Фестиваль получился очень добрым. И, как положено, завершился общей всеми любимой песней про изгиб гитары желтой. Участники разъехались со светом в душе и надеждой на будущую встречу следующей осенью. А она обязательно состоится. И будут новые впечатления, новые знакомства и новые песни о войне и мире, о романтике и любви, о нашей с вами жизни. И уже сейчас можем сказать, фестиваль «Гадельша. Золотая осень-2017» ждет вас. Ура, фестиваль! Всем спасибо! До новых встреч! Удачи! Любви, дружбы!